День России на сцене сельского крыльца. И обнимал артистов ветер, летели к тучам голоса. Но вот на сцену вышли дети, и прояснились небеса. Танцуя, девочка-таджичка прогнать сумела облака. Тугие черные косички развеселили берега. Согрелись мы ухой горячей, нельзя на Волге без ухи. И местный житель тихо начал читать ширяевцы стихи. Зовет гостей гудок парома, я не забуду этот день. Тепло бревенчатого дома, крыльцо и белую сирень. Еще стоит изба простая и воскресает снова Русь, когда Ширяева читает стихи поэта наизусть. Жигуля, мое село, рядом сон, плещ, мед, пробывалое поет. Супротив, царев курган, память сделал царь Иван. А вокруг простор такой, взглянешь, станешь сам не свой. Все на тот простор глядел, вместе с Волгой песни пел. Эти песни я пою через горы, через долы, вижу родину свою. Матовой жемчужиной стала снежная дорога. Выйди званый, выйди суженый, правду зеркальце открой. Крестик снять, одна я конница. Там, где свечи у зеркал, кто покажется затворница, стар или молодец удал? Вот и бой. Жутко слышу я, как хохочет весела нечисть страшная под крышей. Вяз бесовский завела. Кто-то тянется и корчится, метит лапу ее обнять. Убежала бы, да хочется про заветное узнать. Месяц матовой жемчужиной льет узорные лучи. Выйди званый, выйди суженый, сердце, сердце не стучи. Чугумача. Соловьи в лесу скликались, разливался вешний мед, и ушла ты не печались от своих святых ворот. Песням Ахру к шиханам повенчались без венцов. Встал охотник атаманом, крикнул гонь со всех концов. За шелками, за коврами для тебя он уплывал. Как любились вечерами, что за песни он певал? Где звать от самого же прям? Семерых щемила, сука, рыжих, семерых щенят. Долго она их ласкала, причесывая языком. Стоящий снежок под талом, под теплым ее животом. Но вечером, когда куры обсиживают шесток, вышел хозяин хмурый, семерых всех поклал в мешок. По сугробам она бежала, поспевая за ним бежать. И так долго, долго дрожала воды и замерзшей глади. А когда чуть плелась обратно, слезывая поле вокруг, показался ей месяц над хатой, одним из ее щенков. В синюю высь звонко глядела она с гуля, а месяц скользил тонкий и скрылся за холм в полях. И глухо, как от подачки, когда кинут камень ей смех, покатились глаза собачьи золотыми звездами в снег. Твои поля, а у низеньких околиц звонно чахнут тополя. Пахнет яблоком и медом, пацан твой кроткий спас, и гудит за карагодом на лугах веселый пляс.
світ рік не трать світає. Кинь ти, Русь, живі в раю. Я скажу, не надо рая, дайте родину мою. Александр Ширяевец, Россия. Давно, давно на подвиг славный богатыри не мчатся вскачь. Егоша, плача Ярославный, твой заглушенный тихий плач. Не злым врагом, не в поле ратном твой щит старинный дерзко смят. В краю родном ножом булатным сыны любимые разят. Как зверь, метнувшись из чащи, бегут они и диких зов, и отдают рукой дрожащей дары отважных Ермаков. Да что дары, твой крест нательный они заложат под колдеж, и плачешь ты в тоске смертельной, и клича Мининского ждешь. Снова Русь, когда Ширяева читает стихи поэта наизусть.